консультаций в Гаване по всему комплексу российско-кубинских отношений, международной ситуации и некоторым другим актуальным темам. Президент Республики Куба Диас-Канель счел возможным принять нас и провел довольно подробный разговор о ситуации. Также состоялись встречи с заместителем премьер-министра Оливой Фрагой, с министром иностранных дел, ну и развернутые консультации с первым заместителем министра иностранных дел Пеньяльвером и заместителем министра Де Кассио. Все собеседники отмечали особо ответственный момент, который переживает наши отношения в свете непрекращающейся противозаконной блокады острова со стороны США. В этих условиях наше практическое взаимодействие, особенно с точки зрения обеспечения острова углеводородами и стабилизации обстановки в энергетической сфере, имеет особое значение. Мы выразили со своей стороны полную солидарность с руководством, правительством и народом Кубы в развитии тех договоренностей, пониманий, которые были достигнуты в ходе состоявшегося 1 апреля в Петербурге заседания межправительственной комиссии. Мы реализовали уже целый ряд конкретных идей, некоторые из них находятся в фазе обсуждения. Я уверен, что в совокупности события последних недель в наших двусторонних отношениях позволят продвинуться дальше и найти решение наиболее острых, актуальных сюжетов, которые у всех на слуху, решение проблем, возникших в результате противозаконной и абсолютно неприемлемой блокады острова со стороны США. Что касается международной обстановки, Россия и Куба ближайшие союзники, мы стоим на страже международного права. Не случайно и Куба, и Россия входят в состав группы друзей Устава ООН, функционирующей в Нью-Йорке. В условиях тотального по всем линиям наступления США и других стран коллективного Запада на основы международной системы в том виде, как они сложились после Второй мировой войны и как они закреплены в Уставе ООН, единомышленники, союзники, те в мировом большинстве, кто противостоит гнету, неоколониализму, диктату, гегемонизму, то есть всему тому, что сейчас опять взято на вооружение Вашингтоном и другими западниками, должны теснее смыкать ряды. И прошедший сегодня консультационный раунд в Гаване преследовал эту цель, в том числе плотная координация на международных площадках, работа по всем профильным резолюциям Генеральной Ассамблеи ООН. Агрессивная политика США сохраняется, она проецируется на многие регионы мира. Мы только что были свидетелями ужасающей войны, которую развязали США вместе с Израилем против Ирана. Эта война ввергла регион Ближнего Востока в новое вооруженное противостояние. Сейчас очевидно, что силовые методы, как и санкции, как и политический диктат, не приносят искомых результатов. Тем не менее, агрессивность в качестве основы политики США сохраняется в полной мере, и Куба является прямым объектом этой политики. Естественно, угрозы ни мы, ни кубинские друзья, возникающие в связи с проведением подобной линии администрации Трампа, не недооцениваем. Наш лучший ответ всему этому – полное, глубокое, доверительное взаимодействие, совместный поиск и нахождение практических решений проблем в разных областях, в том числе и прежде всего в тех сферах, где нужно первоочередным порядком преодолевать американскую блокаду, избавляться от социально тяжелых
это тоже мы признаем для Кубы и ее населения последствий подобного империалистического диктаторского курса Вашингтона. Наши отношения с Кубой носят совершенно особый характер и политически, и эмоционально. Для граждан Кубы Россия много значит, но для нас, кубинцы, это братья, и мы просто не можем не то что предать Кубу, это вообще исключено, мы не можем оставить ее, бросить, что называется, на произвол. Это было бы фундаментально противоречащим тому, что лежит в основе нашего братства и нашей дружбы. Россия не собирается уходить из западного полушария, что бы там ни говорили в Вашингтоне. Там одержимы идеей вытеснения России, как и Китая, из этого региона. Мы считаем новое издание американской доктрины Монро полностью выпадающим из контекста современных международных отношений. Это та самая неоколониальная практика, которая осуждена подавляющим большинством членов международного сообщества, в том числе в виде принятия профильной резолюции Генеральной Ассамблеи в прошлом году. Но дело не в резолюциях, а дело в той работе, которую мы ведем. Мы признательны Кубе и кубинскому руководству за поддержку России на всех профильных международных площадках, в работе, которую мы ведем и по недопущению милитаризации космоса, и в сфере международной информационной безопасности, и по противодействию современным неонацистским практикам. Неонацизм поднимает голову во многих странах, в том числе и в Европе. Это очень тревожная тенденция. Мы стоим с кубинцами вместе практически по всем, без исключения, актуальным темам международной повестки дня. Это реальный вклад в становление многополярности, как новой архитектуры складывающегося мира 21-го столетия. И я уверен, что совместно нам по плечу решить любые задачи. Поэтому консультации были важными, полезными, интенсивными и доверительными. Мы будем их продолжать, как и будем продолжать работу на других уровнях и по другим направлениям с Кубой. Куба среди наших приоритетов. Мы, безусловно, обсуждали на всех встречах сегодня в Гаване экономическую тематику. Она была среди основных сюжетов. В проработке находится формат участия кубинцев в МЭФе предстоящем. Пока рано говорить об окончательных решениях, но уровень, я уверен, будет солидным. Я хочу обратить внимание, что профильный вице-премьер Алива Фрага за последние несколько месяцев 4-жды посещал Россию. Это само по себе очень показательно с точки зрения интенсивности наших контактов. В принципе, я хочу вновь отметить предельно деловой характер бесед. Мы не фокусируемся на протокольно-декоративных аспектах, я бы так сказал, в наших отношениях, а идем сугубо по конкретике тех задач, которые стоят. Поэтому именно на это нас нацеливают наши лидеры, и президент Диас-Канель был максимально конкретен в этом плане в сегодняшнем разговоре. Тема обеспечения энергетической безопасности острова в приоритете. Какие тут будут дальнейшие шаги, на сегодня говорить преждевременно. Общеизвестно, что мы, в общем, не ограничиваемся поставкой той партии нефти, которая уже прибыла на остров на танкере Анатолий Колодкин. Что касается дальнейших шагов, надо понимать, что противозаконность блокады острова, в том числе энергетической блокады острова, она очевидна для очень многих в международном сообществе. И не только Россия озабочена этим вопросом. Я думаю, что те, кто понимает, что международное право и суверенное равенство государств – это не лозунги и не пустой звук,
они должны воспринять ситуацию как задачу, которую нужно решать в практическом плане. То есть действовать и помогая Кубе, и стоя на страже вот этих самых принципов. Такие партнеры у нас в международном сообществе есть, мы с ними тоже будем взаимодействовать. Хочу сказать, что рассматривались также целый ряд других аспектов практического взаимодействия между Россией и Кубой. Это и возобновление прямого авиасообщения, и целый ряд проектов в туристической области. В общем, по всему комплексу мы прошлись сегодня.